Он всегда задумчив и угрюм, но друзья знают, за его суровостью кроется мягкий и веселый человек. Вот и в свой день рождения юбиляр не смог удержаться от шутки по поводу своего возраста. 75 – это третья молодость, и главное – умно ею распорядиться. Сам писатель удивляется, как он дожил до этой даты. Петр Митрофанович родился в тяжелые военные годы в эвакуации в Красноярском крае и был, как говорили, ребенком хиленьким. С таким чувством, что мне удалось прожить до 75. Почему? Потому что, когда я родился, все были абсолютно уверены, что я не жилец. И по всем законам биологии я выжить просто не мог. Бабушка потом говорила, что просто, говорит, Господь не велел тебе помирать, вот поэтому ты выжил. И вдруг я до 75 дожил. Ну, это не чудо разве? Чудо. Вот так вот с этим настроением я и подошел к этой дате. Начинать работать ему, как, впрочем, и всем послевоенным детям, пришлось рано. Еще до армии он успел потрудиться столяром, каменщиком, штукатуром, электросварщиком. После демобилизации окончил вечернюю школу, а спустя несколько лет и филологический факультет Комипединститута, после чего и началась его карьера журналиста и писателя. Сначала первая повесть про Кешу рядового князя, потом десятки других книг. Сегодня его коллеги по перу даже не представляют, что было бы, если бы Петр Столповский не приехал в Коми. И я подумала, что сколько книг с библиотек бы исчезли. Сколько книг, да? Прекрасные переводы Коми народных сказок на русский язык тоже бы не было. Представляете, сколько томов исчезли бы в наших библиотеках. И я как подумала это, то, может быть, впервые поняла значение Петра Митрофановича, вот, значение вот его творчества в нашей республике. Спасибо Елене Васильевне Габовой, что она привела нам в свое время. Хорошо, что это, наверное, где-то на небесах. Хорошо, что они встретились в свое время, да? Хорошо, что приехали в нашу республику. На вопрос о дальнейших планах юбиляр промолчал, правда, с грустью отметил. Ему кажется, все хорошее он уже написал. Сегодня у писателя другие увлечения – загородный дом, рыбалка и резьба из дерева. И, кстати, его поделки известны уже не только в Коми. Елена Кононова, Анастасия Тюрнина, Василий Янин, телеканал Юрган.